Привет, с весенним обострением. Пока меня одевает и разминает Ирина, я отвечу на вопросы и комментарии под прошлым видео, в котором принимаю душ. Начнем с вопроса подписчика. Бро, где нашел такую супер помощницу? Живет у тебя? Если нет, как ночью обходишься? Сколько платишь? Отвечаю, с Ириной мы познакомились 1,5 года назад, когда я первый раз искал помощницу через Авито. Разместил вакансию, указал обязанности и зарплату в 1000 рублей за смену. Обязательным условием было наличие открытой страницы со своими фотографиями. Объясняю, зачем это нужно. Во-первых, это необходимо, чтобы сразу понимать, приятен тебе человек внешне или нет. Во-вторых, по профилю социальной сети можно примерно понять, с кем человек общается. Сейчас, устраиваясь на любую приличную работу, работодатели первым делом обращают внимание на личные страницы. Я считаю это абсолютно адекватным. Брать на работу людей, которые у себя в статусах или ленте транслируют ненависть, никто не захочет. Кстати, если кто-то считает, что работа Ирины непристойна, напишите в комментариях почему. Возможно, мы почитаем их вместе на стриме в прямом эфире. Ну и в-третьих, если соискатель игнорирует условие прислать ссылку на свою страницу и начинает сразу звонить, это говорит только о его невнимательности или безответственности. Либо человек комплексует или что-то скрывает, а мне его в свой дом пускать. Короче, открытая страница уже о многом говорит. Ирина первым сообщением прислала свой ВК. Я пригласил ее на собеседование, мы поговорили, и она устроилась ко мне на работу. Мы не живем вместе. Плачу также 1000 рублей за смену. Как считаете, это много или мало? С появлением уропрезерватива в моей жизни, ночью я стал обходиться без помощи. А теперь пришла пора разобрать пару комментариев от пары инвалидов-колясочников из паблика «Я спинальник». Признаться, я давно ждал подобных суждений, чтобы появилась возможность об этом высказаться. Для начала я их зачитаю. Костик написал: «Слушай, братан, я тебя обзывать просто не хочу, а скажу тебе, что ты ленивый человек. Занимайся спортом, упражняйся и сам принимай ванну, душ, садись в коляску, живи как можно больше самостоятельным. А то, что я увидел, это стыд какой-то для молодого. Ты же не старик, стариков так надо умыть возможно». Ниже ему ответил Сережа: «Костян, привет. Поддерживаю тебя целиком и полностью. Этот шейник, который на видео, тюлень ленивый. Я сам шейник, когда посмотрел видос, просто охуел с него. Парни, простите меня, пожалуйста, за то, что вам пришлось испытать стыд, увидев, как шейник принимает душ. Спорить не буду, я и правда ленивый тюлень. Прекрасно понимаю ваше осуждение. Не зная всей истории, мне, как и другим людям, свойственно делать быстрые выводы по одной картинке или фразе. Слышали, кстати, фразу: «Прежде чем осуждать, попробуй понять». После травмы я быстро понял, что если буду лениться, стану никчемной обузой для своих родных и близких. Поначалу, как и многие, я активно занимался, насколько это было возможно в домашних условиях. Нанимал инструкторов и массажистов, строил подвесные тренажеры для рук, просил друзей помогать мне тренироваться. Денег на реабилитацию в 3 сестрах не было, сборами я не занимался. Но домашние тренировки не давали видимого прогресса. Если ты не можешь поднять руку хотя бы на сантиметр от кровати, без помощи других особо не потренируешься. Платить инструкторам и массажистам стало не по карману. Сами знаете, на пенсию первой группы и 2 памперса от государства далеко не уедешь. Друзей за год тоже порядком достал. Какое будущее тебя ждет, если ты абсолютно не в состоянии себя обслуживать и некому с тобой заниматься? В то время за счастье было быть чистым, сытым и не оставаться одному. Тогда я осознал, что нужен другой сценарий развития жизни. Голову травма не задела. Пальцем руки я научился кликать на кнопку мыши и выходить в интернет. Этого мне показалось достаточно, чтобы выжить и намутить средства к существованию. Раздобыв денег, я записался заниматься в лучший на то время зал лечебной физкультуры под названием «Арис». Улетел жить с парой корешей в Крым, город Саки. Там я научился какать и принимать душ сидя. 5 дней в неделю, по 2 часа в день, занимался с профессиональным инструктором. Главной целью наших занятий было раскачать мои руки, чтобы я мог хотя бы коляску сам себе включить, а в идеале и самостоятельно пересаживаться с нее, чтобы меньше зависеть от помощи других людей. Костик и Сережа, у вас логично созрел вопрос: а откуда деньги на это все?
Жилье в Крыму, содержание корешей и занятия с профессиональным инструктором ленивый тюлень не потянет. Деньги – всегда мутная тема, особенно большие. Одна из версий, откуда они у меня взялись, есть на ютубе. Просто введите в поиске «хакер-инвалид» и увидите мою хитрую рожу. Верить или нет тому, что я там несу, дело ваше. Полиция, например, поверила, но уже несколько лет не может доказать. В общем, жил я в Крыму и активно занимался около 2 лет. За это время познакомился с опытными колясочниками и много чему научился у них в быту. Но, к сожалению, руки раскачать мне так и не удалось. Деньги заканчивались, а к жизни на кровати возвращаться ни за что не хотелось. Но захотелось стать видеоблогером, у которого интересная, а не жалкая жизнь. Блогером, который отвечает за себя, помогает матери, своим друзьям и мотивирует людей с похожими проблемами. Блогером, который своим примером показывает, как получать от жизни удовольствие, даже если физически ты беспомощен. В конце 2019 года я вернулся домой в город Жигулевск. Переделал санузел, чтобы можно было мыться, как в предыдущем видео. В свободное время учился снимать и монтировать свои видеоролики. И вот, дорогие мои Костик и Сережка, вернемся к вашим умозаключениям. Нужно постоянно заниматься, не спорю. Вы, ребята, молодцы, не сдавайтесь. Дай бог, снова ходить начнете. Главное, себя не обманывайте. К вашим советам внимаю. Не сочтите за грубость, но у меня для вас тоже есть один совет. Мальчики, даже если вам кажется, что вы уже состоялись в жизни, не замыкайтесь в себе. Продолжайте общаться с другими людьми в реальности, а не только в интернете. Люди и жизнь такая разная, сам не перестаю удивляться. Еще раз прошу прощения, что испытали из-за меня стыд. Ну, сорян. Ну, правда. А теперь давайте разберем еще один комментарий. Конечно, все прекрасно. Забота, девчонки. Но лучшее – это когда все сам. Пересесть, помыться, да и что покушать приготовить. В конце концов и полы дома помыть. В конце концов и девчонка уже будет ценить настоящего мужчину, а не беспомощного юнца. Братишка, ты абсолютно прав. Лучше – это когда все сам. Но если сам не можешь, как быть? Сгнить от обиды на этот мир и пролежней? Или ты как Костик с Сережкой, других инвалидов только в интернете видел? Тогда открою тебе секрет. Они существуют. Лично знаком с ребятами, которые после травмы только головой могут шевелить. Но этого им хватает, чтобы обеспечить себе заботу и уход, путешествовать и даже вести бизнес. Что мы все, по-твоему, из-за своих ограничений не можем быть мужчинами? Братан, ты ведь и сам в кресле сидишь. Фу, ну не будем больше о грустных. А теперь хочу обратиться с благодарностью к постоянным зрителям этого канала. Ребята, с момента моей травмы прошло уже 8 лет, но моя жизнь только начинается. Последние 2 года я показывал вам свои начинания в видео. У нас с вами есть уютный чат, в котором можно без стеснения задать любой вопрос про быт или реабилитацию после травмы. Да, мы часто поднимаем туалетные и другие интимные проблемы, но ведь каждый из нас с ними сталкивается. Этот чат уже помог сделать жизнь лучше десяткам людей, попавшим в сложную ситуацию. Опыт каждого участника порой бесценен, его не купишь ни в одном реабилитационном центре. Я продолжаю верить, что сила в общении, а не только в деньгах. Меня искренне радует, когда вы смотрите мои ролики и находите в них что-то полезное для себя. Помогая другим, я чувствую, что действительно живу не зря. Канал на YouTube не принес мне денег, но прокачал меня в создании видеоконтента. Благодаря каналу у меня появились новые друзья и знакомые. От некоторых из них теперь зависит моя жизнь. Скорее всего, YouTube в нашей кровавой стране закроют. Это меня вообще не парит. Скоро я перееду жить в другой город. У меня снова появится возможность гулять, посещать общественные места и встречаться с людьми за пределами квартиры. Я очень долго ждал и готовился к этому моменту жизни. Еще раз спасибо всем за поддержку. Кому интересны мои мысли и мемуары, заходите ко мне на Яндекс.Дзен. Там я периодически пишу статьи о былых приключениях и лайфхаках. Мысленно всех обнял. Ваш ленивый тюлень, ненастоящий мужчина, Антон Шейник.